Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, да говорят, еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя. Богатыри, не вы, плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля. Не будь на то Господня воля, не отдали б Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие взорвать мундиры, а русские штыки? И вот нашли большое поле, где разгуляться есть на воле. Построили редут. У наших пушки на макушке чуть утро осветило пушки и леса синие верхушки. Французы тут как тут. Забил снаряд я в пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат, мусье, что тут хитрить, пожалуй, к бою. Уж мы пойдем ломить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке. Что толку в этакой безделке? Мы ждали 3-й день. Повсюду стали слышны речи. Пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Прилег вздремнуть я у лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш бивак открытый, кто кивер чистил весь избитый, кто штык точил, ворча сердито, кусая длинный ус. И только небо засветилось, вдруг шумно все зашевелилось, сверкнул за строем строй. Полковник наш разден был хватом, слуга царю, отец солдатам. Да жаль его, сражен булатом, он спит в земле сырой. И молвил он, сверкнув очами: ребята, не Москва ль за нами? Умрете ж под Москвой, как наши братья умирали и умереть нам обещали, и клятву верности сдержали. Мы в Бородинский бой. Давай, расскажи, понравилась тебе Бородинская панорама? Очень понравилось. Знаете, до того правдоподобно, как будто сам присутствуешь вот в этом всем зрелище, как будто ты сливаешься с этой всей картиной и удивляешься мастерству художников, вот этому замыслу, что это просто гениально. И честь и хвала всем тем, кто хранит эту великую память об этом уникальном сражении.